Друзья, всем привет! Сегодня я с вами поделюсь рецептом лукового настоя или лукового сиропа. Он хорошо помогает при простудных заболеваниях. Я беру репчатый лук и липовый мед. Репчатый лук богат фитонцидами и витаминами группы В, витаминами группы С, Е, Д, К, содержит флавоноиды. А вы знали, что репчатый лук обладает противовирусными и антибактериальными свойствами? А также при простуде его принимают не только внутрь, но и оставляют в помещении в разрезанном виде для обеззараживания воздуха. А липовый мед – один из самых полезных видов меда. Липовый мед очень эффективен при лечении простудных заболеваний, так как имеет патагонные свойства, хорошо справляется с высокой температурой и кашлем. Репчатый лук я нарезаю на кубики, перекладываю в баночку, добавляю мед и немножко воды. Все это перемешиваю и закрываю крышечкой и оставляю примерно на 2-3 часа, чтобы лук пустил сок. В течение дня употребляю этот сироп 3-4 раза в день. Если вы еще не подписались, подпишитесь на мой канал. Спасибо за просмотр. До новых встреч. Всем пока.